Откровенный разговор на канале ТВ. Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях лидер селянской партии Украины Зиновий Васильевич Холоднюк. Зиновий Васильевич, я благодарю вас за то, что вы пришли к нам в студию. И сразу несколько слов о вашей партии. Название еще на слуху, но несколько лет об этой партии мало кто слышал. Она имеет давнюю историю достаточно. Да. Селянская партия, она самая старейшая партия в Украине. Она заснована в 1992 году. Ее заснували Каневская четверка. Ткаченко, Мороз. И как бы она была проходная. Два раза она проходила в парламент. Потом как бы стала или не нужна, или такие руководители, наверное, скорее всего, были, что выкоррестовывали ее как бы в своих интересах. Была засуха такая. Татьяна, она сегодня в партии региона, потом Яворский Александр Павлович в 2006 году, как бы так отнеслись к ней. И с 2006 года селянская партия как бы без лидера была. Воевали за нее, конечно, по на Тот не отдавал, та хотела взять. И потом в конце собрались, вот в 2008 году собрались областные осорядки Голове э, на Вешу Раду И как бы аграрная краина а в парламенте нет своего представительства партии как бы селянского. Есть разные другие, а то, что мы в действительности аграрная краина, а ее нет нигде, и никто никого не захищает этого селянина, сельхозвыробника. То есть отвернулись от людей, от села, от селянства, что оно сегодня пропадает. Ну и болезненно смотреть, собрались руководители областей, где на съезде меня, как зная, как человека ведвинули меня в 2008 году, 22 ноября, на съезде меня одноголосно выбрали лидером Селянской партии. Вот сейчас, как бы я никаких партиях раньше не был, но как я сам из села родом, в села, и знаю, что такое село, тем более я езжу по областям и вижу, как сегодня село пропадает. Я задумался и дал сгоду, как бы, это дело довести до, до правильного пути. И такое, чтобы селяне сегодня в парламенте имели свое представительство, чтобы их слышали, чтобы их возможно было захищать, чтобы они не бегали по других партиях, что я там за тебя поддерживал, я тебя, тебя. То есть они должны иметь свое представительство в парламенте на сегодняшний день. И оно должно быть, потому что никто про это не не задумывается, что сегодня на селе духовности нет, культуры нет, медицинских пунктов нет, специалистов нет, села пропадают. То есть страшно сегодня продукты мы увозим за границы, где мы сегодня можем сами экспортировать, не только себя прокормить, да и еще прокормить и Европу, потому что у меня есть аграрная Украина. У нас земли сегодня ни в каком государстве нету, а мы сегодня ввозим все из-за границы, мясо, то химию, травим своих детей, внуков сами себя, то есть как бы свою нацию мы не, не защищаем, мы просто уничтожаем сами себя на сегодняшний день, и потому программа уссианской партии очень хорошая, тем более сейчас криза такая, где мы сейчас новые такие пункты выхода из кризиса, выхода из этой экономических таких трудностей. Ну, у села особые трудности возникли в связи с кризисом, потому что село та... не может работать без кредитов. Да, без кредитов. В селу кредиты сегодня должны, и не просто кредиты, а дешевые деньги им сегодня должны, как-то правительство должно над этим подумать. Но они думают тогда, когда им какие-то вибори или что-то другое, тогда они поворачиться до села. Ведь сегодня сільський ректорат, він має 14 мільйонів селян сьогодні, майже половина е э, України, а то аграрний сектор. Тимбіл є сьогодні села і ті самі виходці і і вчителі, і інтелігенція города з города зроялись виходцями із села. Потому я считаю, что сегодня должно быть отселянство в парламенте. Я думаю, что люди два раза на те самые грабли наступая, третий раз они уже не наступят. Потому что они должны видеть, что никто их не захистит, если они сами себя не захистят. То есть, если есть у них партия, я сегодня думаю, что они должны очередной раз не пойти на какой-то обман и на обещание, а в действительности сделать такой шаг, кто хозяин дома, то есть селянин, он же знает, он же специалист в своем деле. В нашей сегодня как делается? Учитель землей руководит, бармен администрацией. То есть нас сегодня специалисты, кто имеет больше чемодан, тот и у Влады. А если он не знает, что этой земле надо, когда ее сеять, когда его удобривать или убирать, ну как может быть сегодня разговор о том, что что опять что-то будет по-другому. то да никогда не будет, потому Бу одно и то самое крутится или так, или так, или одни и те самые люди, и только перестановка идет, как в шахматах. Вот мы сейчас подходим к одной серьезной проблеме. То есть вот у нас бывает значительное количество политиков здесь в студии, все говорят одно и то же примерно. Все говорят, что сегодня власть поделена между несколькими кланами, которые просто меняют окраску, меняют иногда название, меняют конфигурацию власти, но на самом деле все остаются у власти и никого не постороннего не пускают. Не, не, не как пускай. вы собираетесь этот барьер преодолеть? Они а же и вас будут не пускать. Конечно, они уже меня не пускают. Селянская партия еще светилась так, как в начале распаду Союза, да? И как бы притихло, сами говорите, а сегодняшний, на сегодняшний день, как бы я, слава руководителю, мы сегодня, я за месяц был 76 раз уже в телевидении, да, газеты, бильборды, то есть мы сегодня даем знать о себе, что мы есть такие, что мы никуда не исчезли, и я думаю, вместе с этими селянами, не только селянами, с этой интеллигенцией, с народом, мы сегодня должны не допустить этого, чтобы такие замены шли или перекрашивания. Поэтому я думаю, я отношусь к этому очень серьезно, и я не пришел выкористать партию именно там или в парламентские выборы, или еще захистить себя как бы э, политика. У меня нет никакого бизнеса, чтобы я что-то захищал. И мы сегодня взялись, и я взялся, при найме всерьез, что эта партия не только будет идти в парламентский, те же самые президентские, мы тоже будем выдвигать от селянской партии своего президента. Те же самые местные выборы будут э, до местных депутатов областных районов, голов рад. То есть партия пришла не только как бы что-то для себя сделать, а сделать, и пришла надолго. Мы сегодня собирались уже два месяца назад сделать ассоциацию голов селищных рад. Но меня то готовили, и тут же уряд как бы или прислушался нас, или, или кто-то в, в информации был, что опередили нас, что как бы они это делают. Ну, я приветствую, что такое нужно. Давно это надо было сделать, и еще раньше. Ну, пускай за опозданием, но, но надо что-то делать. И не надо сегодня рассказывать, что а то не так, там не так, так, так. То есть сегодня рассказывать может и маленький ребенок, что у нас творится. То есть все знают. Я сегодня бы хотел не, раскова, не рассказывать, что там -то, то не так, то, то, то. Все мы знаем, что не так. Сегодня надо говорить как святого веки. В двух словах о способах, если очень коротко, какова основа, экономическая основа вашей программы? Понятно, что поддержка села, спасение села от полного разграбления и обнищания. Что для этого нужно сделать в первую очередь? Для этого нужно в первую очередь четкие программные задачи поставить на уровне государства, где четко должно быть указано, Їх можна перечисляти дуже багато, хоча б давайте візьмемо таке по землі. Якби земля у нас не товарна, да вона на сьогоднішній день лівими путями, вона почти вся розпродана. Ну, это мы видим, особенно здесь, в Крыму. Не только в Крыму, взагалі по всей Украине. Но есть такие области, где она там копейки стоит, а есть такие места, где люди миллионерами становятся. Тоже неправильно. Должно как-то оно быть урегулировано, что как там, как здесь, как-то должна она цениться одинаково. Другое. Другое сегодня на свою землю невозможно получить государственный акт. А если ты получаешь государственный акт, то какие надо взятки сегодня дать, чтобы ты получил акт? То есть и не только я, то возьмем производство любое, ну, я не хочу озвучивать нашу тактику селянской партии, почему-то я вижу, что где-то так озвучишь, и кто-то себе уже, мы как бы никогда ничего народу не обещали, нам есть сегодня с чем идти к народу, и не просто обещать, а это мы сделаем. Мы это сделаем, чтобы что-то не было. Наконец, должно как-то что-то, даже с банок воду носить до поры до времени. И я думаю, что, наконец, люди должны это все осознать, объединиться. Особенно эти селяне, где всегда их кормят конфетками, да, в Веборе. А после того, никому они не нужны, ничего они не могут сделать, никуда попасть, нич ну... Забету, про них никакой дорог нет. Ну, просто страшно рассказывать. Ну, работы предстоит очень много, но чтобы выйти из этой ситуации, мы сегодня должны быть у влады, где мы что-то можем сделать, что э, как выйти из этой ситуации, как, как выдродить это село, производительность, Ті самі заводи, які сьогодні теж в городах, особливо на сході, на півдні, де вони сьогодні зупиняються. Задля чого зупиняються комбайнові. Ми сьогодні свої кошти вкладаємо в іностранну техніку, закупляємо величезні кошти. Ми таким даємо. Таким да? піднімаємо І, Економіку, да, економіку государства. другого государства. Ми сьогодні завозимо злом їхній сюди. І ми на ньому працюємо, а вони за наші кошти досконалюють нові і нові. нові. Чому ми сьогодні не можемо ці самі кошти в свою техніку вкладати? І робочі місця, кадрова політика. Сьогодні на селі ніяка кадрова політика не йде. Це раз. Другий раз сьогодні освіту, сьогодні державне міністерство освіти, сьогодні скорочення йде державного забезпечення. Як селянин сьогодні може своїх дітей вчити, коли роботи немає на селі? А на контрактній основі? Це значить, я моє мнення і лічно, що це йде до безграмотності народу. тогда легко управлять этим народом. Допустим, на уровне э, городских, сельских советов вы сможете победить, потому что там э, народ голосует непосредственно и там вы ближе к народу. А вот на уровне Киева уже будет сложнее, потому что вам будут противостоять мощнейшие политические группировки. Вы будете идти в одиночку или с кем-то в блоке? Мы идем одни. Мы селянская партия сегодня не под кого ложиться не будет, ни под кого, ни под никакую партию. Мы идем самостоятельно, селяны, но мы открыли двери, протягиваем руки, Бо есть под названием селянских партий, есть семь где-то насчитывается на сегодняшний день. Сегодня же из этих семь селянских партий, они сегодня, все со мной разговаривали, они сегодня вливаются, Вселянскую эту mm -hmm. партию, где я сегодня лидером, это значит Томич, глава фермеров Украины на сегодняшний день, он идет со мной и объявил аграрная партия вливается сегодня, казаки вливаются, сельхозвыробники Украины заявили в Киеве, на телевидении у нас был прямой эфир, они сегодня все вливаются в селянскую партию. И я думаю, что мы сделаем такой селянский блок, такую крупную... Обшу таку селян, сільхозвиробників, аграрій, фермерів одне ціло, де я думаю, що ми опередимо їх всіх, що вони не в силах нам помішати. І, і, ну, помішати. ну, а як колись наші діди-прадіди під кулі йшли, захищає свою землю, дар Божий. І, не боявшись, сьогодні в мирний час нема чого боятися, бо сьогодні подивися назад, а діти, внуки, якщо ми їм сьогодні не вистроїмо цю нормальну дорогу. то даже страшно умирать. Самые спекулятивные вопросы на, кажд... на каждых выборах они возникают. Это вопрос русского языка, это вопрос вступления в НАТО, это вопрос евроатлантической интеграции Украины, с кем быть, вопрос взаимоотношений с Россией. Для Крыма это еще вопрос флота, да, но важнее. это уже частность, это уже производная от всего остального. Какова да. позиция вашей партии здесь? Партии Селяевской, такова позиция. Вы знаете, я... В молодости я был на Сибири, в России, был в Красноярском крае, работал на лесоповале. В молодости, потому что я хотел чего-то добиться, хотел денег иметь, хотел дом свой иметь. Я был три раза в Красноярском крае, на Сибири, был в Иркутске один раз. То есть я прошел школу нормальную, и я отношусь к России очень хорошо, потому что мы все славяне я бы сделал по-другому. Я такой человек, что если бы я, мы попадем в парламент, я бы строго-настрого ставил я тут вопрос, собрать бывших СССРовских союзников, где-то на нейтральной территории обсудить. Ведь мы друг от друга зависим, даже наши родичи, близкие, помешанные, это раз. Во-вторых, мы должны я за, чтобы мы, ну, пускай, еще раз повторяю, чтобы были, уже разделились, пускай они себе будут независимые, но в тот же момент пускай они будут одно целое. Я думаю, что мы быстро бы вышли, ведь СССР была всегда на первом месте, да, а сегодня, почему мы эти самые комбайны или тракторы с Белоруссии не берем, а они от нас другое, та сама Россия, мы газ, а от нас другое. Но играются, когда-то вот в моем городе, с Тернопольщины, Так, м'ясокомбінат, тільки на Росію і колбаси відправляли м'ясо, круглі сутки. Три, три зміни праця була, народ працював, кадрова політика. Де воно пропало це все? Чому пропало? Хто що захищає? Або каже сам себе, або кайна цим іммігрує. Я вважаю, що це неправильно. Це треба дійсно, але сісти нормальними людьми, які розуміють свою націю, якби, але і повинні розуміти обще бивши, що ми є одні ті самі слов'яни. Тому я ніколи не проти Росії, я завжди е, хотів би, і я це напевно, як я пройду в парламент, і це я зроблю, я буду перший із тих, як вийти з цього виходу і дружити, і любити друг друга. и мы тут близки, и это мы сделали. Ну что ж, спасибо вам большое за очень интересную беседу. Я очень желаю вам удачи. Действительно, пора заниматься делом, а не политиканством. И я буду очень рад, лично я, если действительно такие трезвые политики, прагматики придут к власти наконец на Украине, нам пора спасать страну. Теперь, как всегда, по традиции нашей программы, я прошу вас оставить запись в нашем альбоме. Спасибо и вам, дорогие телезрители. Всего вам доброго. До новых встреч в эфире.